Nu, sveiki visiem. Здравствуйте всем. Jā, es gribēju pastāstīt par to, ko Dievs ir darījis manā dzīvē. Хотел рассказать о том, что Бог делает в моей жизни. Tas ir kopumā arī, jā, tas ir saistīts ar finanšu sfēru. Это связано со сферой финансов. Tā, jāsāk ir no pirmsākuma. Es piedzinu tālu tālāk, kad vēl Dieva gars, tas netik tālu, bet idejiski, tad, jā, kad man bija 16 gadi, kad man bija 16, es aizbraucu studēt uz Angliju, dzīvot uz Angliju. Jā, iekal žīt, učīca v Angliju. Un tad es tur nedaudz pamācījos skolā un koledžā. Jā, učīlsi tam v škole, v koledži. Un pēc tam es atgriezos uz Latviju. I vērnosi potom v Latviju. Un es aizgāju mācīties Bībeles skolā. I jā, pašu učīt savu biblijasku školu. Un tad, kad es atbraucu no Anglijas un es savus papīrus tā kā iztulkoju uz latviešu izglītību. I kādā jā vērnūsja i pirvēl svoju eci visie bumāgi, dokumenti na latviski. Nu, sanāk, 9. Klasē es aizbraucu. Получās, ar 9. Klasē jau iehal. Viņi man iztulkoja vienu klasi. И они перевели, как будто я еще только один класс закончил. Man 10 klases, jā. И 10 классов у меня получается. Классно. Un tagad es biju Bībeles skolā. Kad es biju biblijskajā skolā. Man stipri uztrauc tas jautājums par to, kā tad es nākotnē varēšu aprūpēt savu ģimeni. Меня волновал вопрос, как я смогу позаботиться в будущем о своей семье. Es domāju, Dievs, patiešām, вот es esmu šeit, es gribu tevi meklēt, es gribu atrast tevi, es gribu saprast savu aicinājumu, kustēties tevi. Я вот здесь, я тебя ищу, хочу найти тебя, найти своё призвание. Bet paliek arī tas faktors, kā man rūpēties par ģimeni, jo, nu, idejiski man pat baigās izglītības, nav. И оставался вопрос, как мне заботиться о семье, ведь у меня получается никакого особенного образования. Ну, patiešām, lūdzu viņam parādi, kas man patīk, jo es īsti nezināju, kas man patīk, un es negribēju darīt darbu, kas ir vienkārši darba pēc. И я просил, чтобы Бог показал мне, какая, чтобы мне понравилось. Я хотел найти работу, которая мне нравится, а не просто чем-то заниматься. Un es viņam teicu, tu esi mans sirds autors, tu zini manu sirdi, tu zini, kas man patīk, lūdzu, norādi, parādi vispār atrast to, kas man patīk, un darboties dzīvē ar to. И я ему говорю, что вот ты автор моего сердца, помоги мне найти, чем мне заняться в жизни, что мне понравится. Un kaut kā pamazām, bet tad, kad es biju Bībeles skolā, es nomācījos vienu gadu. Jā, tu čilsi один год в библейской школе. Un otru gadu es paliku tur kalpot. И на второй год я остался там как служитель. Un tur, kad es kalpoju, nu, tur kaut kādas naudiņas bija, bet es sapratu, ka, nu, ka ar to jau tā kā... Я служил, денежка какая-то была, но этого было мало. Un vienu dienu bija atbraucis viens pravietis no Brazīlijas. И приехал там один пророк из Бразилии. Es aizbraucu uz to dievkalpojumu. Jā, paiehal tu donāt služenie. Un izgāja priekšā. Vyšal. Un viņš sāk pravietot. I on načal pročestovat. Viņš kaut ko saka par biznesa lietām. I on gavarīt šo-to o biznesi. Tajā laikā es domāju, kāds biznesa? Es jau biju gatavs pilnībā tā kā rauties pilnajā kalpošanā darīt kaut ko Dievam. А я в то время думала, какой бизнес, я был готов на полное служение. Я думаю, это повисом такая какая-то сеть новерзинс, какая-то стас наудс лец, он так. Я думаю, это все какое-то такое чужое, какие-то там деньги, все это. Думаю, ну окей. Бет потешам, ты когда тебе библия школа? Но когда я был в библейской школе, ну, стал саку думать, как мне исти патик. Я начал вот размышлять, что мне нравится. Он сакал барда. Мне начала расти борода. Сак, сопротивляюсь, грибу, о, барда, это интересный момент. Я понял, что борода... Это слабый аксессуар. Это интересно, это хороший аксессуар. Я хотел бы научиться скурдеть в ней, я так страдать от барда. Я хотел бы научиться как-то обходиться с бородой. Сак, меклет интернет, а курсус, как мы все в Латвии, ну, я с нулс, человек с нулс, мне кажется, никогда их сестейбс не варто профессии. Я просто как человек с улицы начал искать, какие вот курсы есть. Он, я сатраду барбер курсус. И я нашел вот эти курсы барберов. Мату грезум, бард, он скушен. Там все, борода и волосы, значит. Думаю, те грезум, он скушен, это слегкость, но ну, бард, отсвечу не верну, лаби, кайр, тайр. Я думал, на эти волосы, это голова, там все, это напрасно, но главное, это борода. Эс измацуюс пар то, он саку страдат эта сфера. И я выучился и начал вот работать в этой сфере. Пар лелу избрину, ман патешам интересует эта сфера, я бы, ну, каукс виня би. И к моему удивлению, мне очень понравилась эта сфера. Un tad es darbojos kādu laiku, un man ir radās tāds sapnis par savu vietiņu, par kaut ko savu. И я работала какое-то время, но потом появилась эта мечта о чем-то своем. Un tas laiku mani tā kā auga kultivējās, es pat sapņoju, kur, kā meklēju vietas, meklēju telpas, skatījos. И это все возрастало во мне, даже искала вот место, помещение. Un vienā, kaut kādā laikā vienkārši Dievs pārdabiski jau iedeva man kaut ko gatavu.
И пришел такой момент, когда Бог мне просто дал что-то готовое уже. Tas ir kaut kas nereāls, nevis solis pa solim, bet Dievs momentāli tev iedod kaut ko gatavu. Это не то, что вот там постепенно, а Бог просто дал сразу готовое. Tu vienā dienā no darbinieka paliec par priekšnieku. Nu, tas, es, nu, jūs sapratāt to domu, ja? Tas становишь, ir vienkārši kaut kas nereāls, tāds lēciens ar Dievu. Работника сразу начальником, это такой прыжок с Богом. Dievs svētī, Dievu iespējas atrast finanses un darboties tajā sfērā. Бог благословил, дал финансы, чтобы действовать вот Un tā galvenā doma ir, ka patiešām viņš ir svētījis un viņam ir savi ceļi un viņi ir daudz foršāki. И мысль в том, что Бог, он благословляет, у него есть свои пути, они намного круче, чем можно себе представить. Мне так логически, Джекс венкарш практически без изглитибс. Если так просто посмотреть, ну какой-то парень без образования. Венкарш, сако девам, девс тут сапны. Просто следует за Богом, Бог дает сон, какую-то мечту. Венчу не парбиски пепилда. И сам ее исполняет сверхъестественно. Mēs turpinām tajā dzīvoties, darboties, un Dievs arī svētī finansiāli un dod iespējas arī iegādāties mums savu dzīvoklīti. Мы продолжаем действовать, и Бог благословляет, он дал нам возможность купить свою квартиру. Tā kā viņš ir labs, viņš ir labs, он viņš ir labs. Он благой и благой. Un viņam ir savs laiks. У него свое время. Kaut kad es dzirdēju tādu frāzi, ka Dievs nekad nekavē. Я однажды слышала фразу, что Бог никогда не опаздывает. Bieži tu to dzirdi un domā, nē, tas ir forši, bet kā, varbūt manā dzīvē kaut kur viņš tur aizkavējies. Ты это слышишь и думаешь, ну, так, классная такая фраза, но как-то в моей жизни он опоздал. Bet laikam tās laika joslas nedaudz savādākas. Ну, наверное, у нас это просто эти поиса временные отличаются, но по-настоящему он Dievam, viņš ir labs, viņš to darīs manā dzīvē, tas tā nav pasaka, tas tā realitāte. Это он делал в моей жизни, это не сказка, это реальность. Un tāpat tas arī jūsu dzīvēs. Это может и в вашей жизни тоже произойдет.